Цветок. Жила девочка Настя со своей мамой. Раз Насте подарили в горшочке цветок, Настя принесла домой и поставила на окно. «Фу, какой гадкий цветок!» — сказала мама. «Листья у него точно языки, да еще и с колючками. Наверное, ядовитый, и я его и поливать не стану». Настя сказала: «Я сама буду поливать. Может быть, у него цветки будут красивые». Цветок вырос большой-большой, а цвести и не думал. «Его надо выбросить», — сказала мама. «От него ни красы, ни радости».